Обидная правда, но ресницы можно отрастить только используя гормональные сыворотки. Ага, сейчас. Если вы пользуетесь гормональными сыворотками, то ждите этих последствий. Ваши волосы будут расти везде вокруг глаза. Сами глаза будут воспалены, а стенки вокруг радужки будут поврежденными. Если ты все-таки хочешь избежать этих последствий, то не выбирай сыворотки с вот этими гормонами, а лучше используй сыворотки с вот этим составом. Лично я пользуюсь вот этой сывороткой для ресниц. Здесь в составе идет масло усьмы. Это натуральный компонент, который ускоряет рост, укрепляет наши ресницы, а главное улучшает наш вид. За час до сна наносим это масло, и через какое-то время уже будет виден эффект. Артикул на этот продукт я оставила в описании.